Сегодня делаем сало в баночке, пятиминутка. Называется оно пятиминутка не из-за того, что так быстро готовится, а из-за того, что так быстро съедается. Всем привет, друзья! Итак, берем сало, проросшее с мясом. Это у нас грудинка, а по-другому его еще называют бочок. Это сало нужно нарезать на кусочки толщиной, шириной примерно по 5-6 см. Ну а длину вам нужно будет определиться, в какие банки вы будете закрывать. Если литровые, значит длина должна быть не больше литровой банки. Если пол-литровые, как я, значит длина должна быть не больше пол-литровой банки. Ну и вот посмотрите, примерно вот на такие куски я нарезал полностью всю грудинку, которую я заготовил. Сегодняшнее сало я буду закатывать в банки под винтовые крышки. На дно каждой банки отправляем по одному лавровому листику. Затем в каждую пол-литровую банку нужно будет уложить 2-3 куска сала. Но смотрите, не укладывайте слишком плотно, так чтобы в банке остались просветы. Смотрите, у меня в некоторую банку уместилось два куска, в некоторую два с половиной, в некоторую три куска. На верхушку можно положить будет вот такие вот небольшие маленькие куски. Самое главное, что в банке не было слишком плотно. Нужно, чтобы оставались просветы. Итак, посмотрите, вот как-то так у меня получилось. Видим, что в банке у нас осталось довольно-таки много просветов. Это очень хорошо. На наклейки на банках не обращайте внимания, потому как их очень сложно было удалять. Ну а в конце, когда мы приготовим наше сало, наклейки как будто будто бы сами исчезнут. Затем в каждую банку нам нужно отправить примерно 2-3 зубчика чеснока. После чеснока в банку отправляем примерно по 5-7 горошин черного молотого перца в каждую банку. Далее в каждую банку отправляем по 4-5 горошин душистого перца. И в самом конце в каждую банку я отправляю еще примерно 10-15 горошин кориандра. Дальше мы берем кастрюльку с полтора литрами воды. В воду отправляем 150 грамм соли. Хорошо перемешиваем и устанавливаем на огонь для того, чтобы этот рассол закипел. И после того, как вы прокипятили рассол, он должен будет немножко остыть, где-то примерно 10-15 минут. Мы этим рассолом заполняем все банки полностью по верхушку. Чуть-чуть, немножко постоит. Можно будет ложкой либо вилкой поправить. Все так, чтобы весь воздух из банок вышел. Нам нужно добиться так, чтобы в каждой банке не осталось ни грамма воздуха, а рассол был заполнен полностью банка под самый верх. После того, как вы заполнили банки рассолом, берем чистые винтовые крышки и все банки очень хорошо закручиваем. Затем берем глубокую кастрюлю. Дно кастрюли обязательно застилаем какой-то тряпочкой. Устанавливаем все банки в кастрюлю. Кастрюля должна быть таких размеров, чтобы все банки уместились и по верху банок у вас осталось еще сантиметра 2. Банки в кастрюле заливаем обыкновенной холодной водой, так чтобы вода покрыла банки полностью все и верхушка банок была покрыта водой примерно на 1-2 сантиметра. Кастрюлю устанавливаем на плиту, накрываем ее крышкой, дожидаемся того момента, как вода закипит. После закипания огонь делаем минимальный и в таком положении кипятим банки 2 часа. Где-то через час нужно будет в кастрюлю долить кипяченой воды. Не холодной, а кипяченой, чтобы банки нам не выстрелили. Затем обратно накрываем все крышкой и еще один час кипятим. По итогу, через 2 часа после того, как ваши банки закипели, мы выключаем огонь под кастрюлей и дадим банкам немного остыть. Вода у вас должна будет стать комнатной температуры, так чтобы вы банки доставали из кастрюли просто руками. Ну и после того, как вы достали банки, протираем их хорошо полотенцем, чтобы все банки были сухими. Видим, что у нас получилось а наклейки на банках как будто бы исчезли во время кипятения, то о чем я вам говорил. Затем банки переворачиваем вниз крышками, накрываем полотенцем и дадим полностью остыть. После того, как банки остынут, отправляем их в холодильник. Итак банки у меня простояли всю ночь в холодильнике и посмотрите, что у меня получилось. вода в банках стала холодцом. Но самое главное, что этот холодец полностью прозрачен. Ну а сейчас самое основное. Открываем одну банку и посмотрим, что же у нас получилось. Смотрите, наше сало стало не хуже, нежели тушенка. Поскольку у нас было очень много мяса, то мясо напоминает самую вкусную тушенку, которую я когда-либо пробовал. Ну а когда вы доберетесь уже до кусочка сала из банки, достанете, нарежете его на небольшие порционные кусочки, как сейчас делаю я, я вам скажу, что вы захотите сделать еще не одну порцию такого сала. Такая баночка такого закрытого сала выручит вас в любой ситуации. И я вам скажу, что его будут есть даже те, кто никогда не любил сало. Ну что ж, друзья, на этом у меня на сегодня все. Если вам понравилось, обязательно поставьте лайк, поделитесь роликом с друзьями, пускай они тоже сделают для себя такую вкуснятину. Ну а мы с вами, как всегда, встретимся в новых видео на канале Аппетитная Кухня. Всем до скорых встреч!